Солнце не светит каждый день. Бури будут приходить. Бывают времена, когда ночи будут длинными и темными, и вы будете в полном одиночестве. Будут времена, когда покажется, что тьма поглотит все. Но не позволяйте ей поглотить вас. Иногда вы делаете незначительный прогресс. Иногда вы вообще не добиваетесь какого-либо прогресса. И эта сложная ситуация заставляет вас захотеть остановиться.